Вспомни поэзию Александра Блока, где упоминание о коварной женщине, которая сама себя называет змеей. Почему женщину обзывают змеей, змеюкой, если змея – символ мудрости? Очень часто, когда хотят побольнее уколоть женщину, говорят ей: «Ну, ты змея». Или с ненавистью бросают ей в лицо: «Змея подколодная», но заслужила ли змея такое к себе отношение? Во все времена, с самой древности, змее поклонялись, возводили могильники и каменные изваяния, возносили на пьедестал. Змея встречается в мифологии разных народностей. Пифон, змеи при оракуле в Дельфах, змея Орфея, священные змеи Мидгарда скандинавов. Бронзовые змеи евреев – это только малая часть поклонения змее как символу. В эзотерике змея занимала чуть ли не главенствующее место. Вспомните Пифию, восседающую на троне триподе, ножки которого были обвиты змеями. Видимо, змеи помогали жрице прорицать, посылая ей импульсы с предсказаниями. Вспомните бога Гермеса, жезл которого был обвит змеями. Именно этот, змеиный, жезл остался на века как символ врача, эмблема медицинской профессии. Но почему же тогда к змее появилось такое предвзятое отношение? Возможно, из-за того, что именно она стала виновницей совращения Евы Адамом. Но змея мудра, она лишь дала подсказку, а как нужно было поступить, это уж человек решил сам. Змея предоставила людям возможность познать самих себя. Люди поступили так, как им подсказала их «я», а не последовали искушениям змеи. Змея – это еще и символ бессмертия. Древние верили, что если змею не убить, она будет жить вечно. Но даже в сказках и легендах змею отрубают голову, а на ее месте сразу же вырастает другая. Существовало и другое мнение, будто змея является символом зла. Вспомните о змее Горгоне, вроде бы и женщина, но на голове масса извивающихся змей. Индейцы Копи считали, что змеи состоят в близких отношениях с земным духом. И чтобы его задобрить, они ежегодно исполняли змеиный танец, освещая при этом змей, а затем произносили молитвы и отпускали змей на волю. Возможно, отголоски этих легенд и преданий оставили свой след. Ведь и змея, и женщина – одно, женского рода. Но почему тогда женщину не сравнивают с другим животным, а чаще вспоминают именно о змее? Вернемся из нашего времени, например, в Средневековье. Разве могла женщина открыто противостоять мужчине, открыто выражать свое недовольство, негодование? Она должна была молчать в тряпочку и не перечить ни мужу, ни кому бы то ни было. Единственное, что она могла себе позволить, так это отвернуться и тихонько, чуть ли не про себя, недовольно прошептать угрозы в адрес того, кто ее разозлил. И тогда получалось что-то похожее на шипение змеи. А еще женщина – существо коварное. Если ее разозлить, то мало не покажется. Возможно, она не станет мстить открыто, но она выберет момент, и когда ее обидчик меньше всего ждет, больно ужалит. Так поступают и змеи. Обычно змея не будет нападать на человека первая. Наоборот, она постарается скрыться еще до того, как ее обнаружат. Но если она ощущает угрозу, то начинает шипеть и может напасть, впрыснув в обидчика свой смертельный яд.
Женщин со спокойным характером никто даже не додумается обозвать змеюкой или змеей. Таким эпитетом награждают именно тех, кто извивается как змея, пытаясь выпутаться из щекотливой ситуации, в которую попала. Или тех, кто жалит, словом, считая нападение лучшим средством защиты. Коварство таких женщин не знает границ. Они могут или юлить, извиваться, или, наоборот, нападать, брызжа ядовитой слюной. К сожалению, таких «змеюк» становится все больше. Если змея, я имею в виду рептилию, жалит из-за самосохранения, защищаясь, то змеюки в женском обличии жалят, чтобы самоутвердиться. Особенно когда они чувствуют безнаказанность. Например, в интернете, когда поливают грязью тех, кого в глаза не видели. Но им доставляет великое удовольствие унижать своих же соплеменниц. И лишь потому, что те успешнее, красивее, счастливее. Но чаще всего змеюки действуют исподтишка. Они умны по-своему, так как выжидают, выискивают самое уязвимое место, чтобы по нему ударить. Это настоящие змеи подколодные. Откуда же пошло такое название? Раньше, когда практически вся утварь делалась из дерева, существовало такое понятие, как колода. Колодой называли и улей, и корыто, и даже гроб. То есть все то, что можно было соорудить из обрубка бревна, выдолбив середину. Такую колоду, корыто, использовали для кормления скотины. Это корыто не передвигалось с места на место. И под ним очень часто находили убежище змеи, прячась или от солнца, или от холода. И если вдруг такую змею ненароком потревожить, она обязательно нападет. Отсюда и пошло выражение «змея подколодная». Мол, сидит, выжидает. Такие женщины могут плести интриги у человека за спиной, а он даже не будет об этом догадываться.